маму с папой. Она вспоминала горький 906 год, когда мама умерла, и как они прощались с мамой. Этот костер старухи, да, этот костер горит не просто для только как китайский, он горит всем китайцам, он горит, они были сподвижники, они были педагоги, они были ученые, они были музыканты, они поэты, писатели, люди, которые отдали свою жизнь Родине, и вот ради них и ради всех нас горит этот костер. А бабушка еще говорила, душа есть то, что бессмертно, не может не чувствовать памяти людей о себе. А память в человеке живом не может угаснуть там, где все вечно. Так вот пусть вечно горит наш костер. Ура! Ура!